представим, что мне плохо. Я говорю, доктор, доктор, ой. Ну, слушайте, доктор сердца, давайте. Да вы сейчас галстук слушайте. Что слышно? Стучит. Что мне выпишете? Вы здоровы. Вы, наверное, чудо, доктор. Сколько мне вам дать денег? 5. Пятерочку, да? Да, конечно. С ума посходили. А вот это знаете, что такое, доктор? Молоток. Ну-ка, давайте проверим. Так, проверяйте меня. Как у меня обстоят дела? Нормально. Нормалек, да? Доктор, сколько я вам должен? 6. Уже 6, да? Смотрите, у вас, конечно, растут расценочки-то.